Многие у меня спрашивают, почему я не ставлю пол у палатки прямо на лед. Так ведь гораздо лучше. Все на самом деле элементарно. Смотрите сами. Вот так вот я приехал на новое место с разведкой. Застрял, сам едва выехал тут при помощи лопаты. Вот. Сейчас попробую развернуть сани. Сани груженые, тяжелые, плюс там все забито снегом. В общем, ужас. Вот стоит снегоход, выехал, все катки забиты, вся гусеница полностью. Вот только лишь по этой причине я не ставлю на лед пол. Вот такой трэш у нас творится. Ладно, я попробую выехать. Умаялся весь, конечно же. Ну, посмотрим. Может, что, дальше куда-нибудь проедем. Ну что, сделал я разгон. Фу, и выдернул все-таки сани. Хорошо, веревка длинная. Вещи, правда, там остались. Блин, вот если бы не веревка, все, хана пришла бы. Как бы не стал снимать, тут, как бы, честно скажу, не до съемок. Просто устал здесь, вымотался, напахался, накидался лопатой, потому что снегоход посадил так, что его сдвинуть с места не смог. Фу! Я вот сейчас думаю, стоит мне ехать дальше, потому что наверняка там точно такая же ситуация. Правильно. В общем, вот. Ладно, сейчас я отцепляю веревку и еду забирать уже все там. Ну, если снова не сяду. Могу, умею, практикую. В общем, вот, пока такая ситуация. Сейчас я все снаряжение сложу, соберусь и будем уже думать, что делать дальше. Ну что, вернулся я снова на то место, где в прошлый раз рыбачил. Сел только тут сантиметров, ой, ну, получается метров на 100 выше по течению. Потому что реально я вот еще раз застрял. Что-то мне больше не хотелось этого делать. А здесь, по крайней мере, идет трасса, тут накатанная дорога, более-менее. В общем, вот сейчас пробурил 3 лунки. 5 же. Сюда закинем прикормку, сюда поставим эти удочки. Ну и все, будем сейчас ставить палатку. Мотобор отремонтировал, работает. До палатки еще добраться надо. Блин, еще и дождь пошел. У нас вообще погода бешеная в этом году. О, иди сюда. Ой. Ладно, у меня тент с собой есть. Так что неприятности это мы переживем. Надо оставить быстро палатку. Устанавливать тент. Живу я, как живу? Ночую, рыбачу. В палатке Polar Bear 3D Long. Ссылочка на меня найдете в описании. В принципе, как и практически на все оборудование, которое у меня с собой. Ну вот, установил я пол. Честно скажу, вот когда пришел пол именно из этого материала, из материала Эва, я к нему отнесся очень скептически. Потому что все мы рвали бродни, те же зимние сапоги из этого материала. Ну, вы знаете, вот сколько с ними я уже езжу в этом году. Вообще нареканий никаких. Пол классный. Относительно жесткий, блин, ну я в восторге от него, честно скажу. Он еще и легче и чуть-чуть компактнее.
предыдущего своего предшественника. Так что, если думаете, заказывать или нет, я вам скажу, заказывать. Блин, пол классный. Если надо будет ссылки, оставлю их в описании. Хотя нет, оставлю вам ссылочки на него в описании. Вот. Так что я полон доволен. Меня все устраивает. Все просто супер. Полы надо помыть. Смотрите, погода опять портится. Хотя сегодня ничего подобного не обещали синоптики. Вот такие дела. Так, ну что, печку сейчас пока устанавливать не буду. Пока так посижу, половлю, потому что время очень сегодня много потратил. 2 раза застрял. Короче, полный караул был. Вчера не смог купить опарыша, поэтому замесил тесто с прикормкой. Одно просто мука, соль, не более того. И взял еще с собой кожицу куриную. Вот сегодня будем ловить на них. Есть, конечно, еще черви, но что-то в этом месте на червей вообще не клюет рыба. Какая-то она здесь странная. Сейчас закинем удочки. В первую очередь я закинул, так сказать, небольшую кривую мормышку, красно-белую. 6,02. О, так, и скорее всего поставлю сюда кожицу куриную. А опарыша у нас нету по той простой причине, что у нас дороги нет. Сообщение, так сказать, с большой землей. Зимник весь перемело. Техника не справляется. Поэтому вот такие отрезанные от мира сообщения только через самолет. Ну, по самолету. Как в песне, да, только самолетом можно долететь. И все на этом. Больше никаким образом. Так, растопили нашу печурку. Сейчас тепло будет. Заряд кончился. Ну а рыба клевать не стала. Что-то совсем беда сегодня какая-то. Ладно, посмотрим, что дальше будет. Так, была сейчас одна поклевочка. О, кверху киок подкидывает. Как будто сик клюет. Нет, не ёрш, живец, по-моему, идет. Такой хреновенький, конечно, но живец. Так, пока его выкинем на улицу сегодня более-менее тепло. Но надо обязательно, конечно, закинуть бы его в воду, а. Есть. Ха-ха-ха-ха. Живец. Вот это хороший живец. Замечательно. Взял на червячка. Еще вот червячок и китайская мормышка. 1,1 грамм. Леска толстовата здесь. Хотела сегодня приехать пораньше, увы, не получилось. Время, скорее всего, уже не просто 12, уже, наверное, 1 или 2 час уже дня. Вот. Поэтому надо что-то покушать. Нашел в наших магазинах самую, просто вот самую дешевую кашу рисовую, 45 рублей. Будем сегодня пробовать. Да, еще банку такую нашел. В общем, сегодня все покажу и расскажу. И вообще, что это такое, блин. Мне аж хотелось с собой какой-то энтерсгель, что ли, взять. На всякий случай его благополучно оставил дома. Вот теперь сижу, думаю, подогревать это или нет. Ну ладно, все, давайте, короче, сейчас вскрываем, разогреваем, смотрим, что же там такое. Итак, рыба у нас не клюет. Не хочет она сегодня клевать. В общем, что я сегодня с собой взял? В общем, рисовая каша. Рузком.
45 рублей в Наринмаре. Я не представляю, сколько она стоит на большой земле. Будем пробовать сегодня, что это за гадость такая. И самое-то главное, что я взял, из-за чего я так опасаюсь за свое здоровье, за свой желудок. Фирма также Руском. Смотрите. Бургер. Я не представляю, первый раз это увидел и решил взять. Думаю, на пробу. Что это такое? Блин, мы сегодня даже сейчас будем узнавать. Немножко маслица. Масленку надо хорошую с собой какую-то приобрести. Пока жарятся сосиски, блин, я, наверное, не держусь, я вскрою эти банки. Хотя бы одну. Что за фирма такая Руском, которая запихала целый бургер в банку консервную. Но я думаю, тут без майонеза не обойтись будет. Ой. Чистая белая субстанция. Будьте аккуратны. Просьба не повторять. Честно, мяса не видно. Хорошо, что я еще сосиски с собой взял. Как бы вообще бы ел что-то непонятное. Вот и все как выглядит. Ай, горячая. В общем, вот такой вот у меня обед сегодня получился. Просто чуть-чуть коричневый рис. А это все фигня. Что же там такое в этом бургере? Выглядит, конечно, банка красиво. Но вскроем, посмотрим. Что это? Это мясо для бургера или что? Да, действительно, это, скорее всего, мясо для бургера. Попробуем. Ну, вы знаете, съедобно. Вполне даже. Ну ничего, кстати, есть можно. Ладно, еще не все так плохо. Хотя через 2-3 часа узнаем. Так, а что у нас касается каши? Каша, малаша. Но она сильно переварена. Немножко пересолена. Ну и мяса нет. Не чувствуется, по крайней мере. Фигня. Съедим. Когда кушать охота, ну или проще сказать, на рыбалке уйдет все, особенно с майонезом. Вот подойдет 1, 2, 3 поклевки, все на этом. Неактивно сегодня очень рыба. Ну давай. Есть. Ха-ха-ха, попался. Попался сорок. Есть живец. Так. Потихонечку, помаленечку, но достаем живцов.
Не так шустро, как хотелось бы, конечно. Но что уж есть. Так, третью подряд с оружием вытаскиваю. Даже ведро не заносил под нее. Итак, есть у нас 4 хороших жица. Посмотрим, сейчас попробуем их вдоль берега поставить. И есть у нас 3 сорожины, которые я хочу, скорее всего, наверное, разделить там пополам, либо на 3 части разрезать. И хоть так поставить жерлицы. Посмотрим, что из этого получится. В этом нам поможет мотобор. Карбюратор прочистил, свечку поменял. Вроде как, но он работает. Так. Что, 4 лунки пробурили. Сейчас еще на глубину пару лунок сделаю. И будем сидеть, ждать рыбу. Сеть будет уже интересней. Как ни крути. Ну ладно, пошел я буриться дальше. Вставляем наши жерлицы. О жерлицах у этих есть отдельный видеоролик, который будет оставлен в комментарии, ну и в конечной заставке. Так что проходите, смотрите. Жерлицы классные. И ночью можно определить, есть у вас поклевка или нет. Причем батареек на этих жерлицах нет. Все, одну жерлицу поставили. Идем устанавливаем дальше. Ну что, все, стоит у нас 6 жерлиц. Вот на глубине 2 штуки. Ну и вот получается вдоль берега раз. Так, немножко в шахматном порядке, я так чуть-чуть. Вот еще 4 штуки. Так что вот. Погода вроде как направляется, хочет выйти солнышко. Не знаю, выйдет оно или нет. Так что сейчас нужно отогнать немножко снегоход, чтобы видеть жерлицы. Это вот мой сегодняшний улов. Этакий. Мне нужны живцы. У нас есть одна сработка и всего один живец. Как бы не очень хорошо. Он просто пока клюет, постараться надо вытащить. Ха, есть.
Есть живец. Это замечательно. Это что-то совсем маленький. Беру пока все подряд. Это не живец. Увы. Свободен. Так. Итак, вытащил всего 2 живца. И все на этом. Ладно. Идем проверять нашу жерлицу. Посмотрим, может там что упало. Итак, лески нет. Рыба. Рыба сидит. На сей раз лунка на 150. Зашла ведь. Зашла. О! Взяли щучку. Отлично. Хороший экземплярчик. Но заглотила не особо крупно. Далеко достать вообще можно. Вот и все. Крючок наш. У нас начало темнеть. Ерши один за другим поклевывают. Сейчас только что осорожную вытащил. И все на этом. Ну вот. Так все хорошо начиналось. Ну что, друзья мои, рыба не клюет. За целый день 3 сорожены, 3 или 4. Одна щучка, и ерши поклевывают. Сейчас еще товарищ позвонил, сказал, что штормовое передали. Поэтому, скорее всего, из-за этого рыба и не клюет. Чувствует ненастье. Вот поэтому, думаю, собираться домой. Все равно выхода не будет в любом случае рыбы. И нет смысла сидеть всю ночь, ждать утреннего клёва. Так что и так тоже бывает. То есть собираешься на одну рыбалку, а выходит в итоге совсем другое. Ну ничего, мы еще свое возьмем. Я в отпуске, у меня еще 3 недели впереди. Так что как только подмерзнет, либо подсохнет, сразу поедем гораздо дальше. Там рыбалка интересней. Но я сейчас буду собираться. Так что вот так вот сегодня прошла рыбалка. Ладно, если понравилось видео, ставим палец вверх, подписываемся на канал. И удачи всем. Хорошего клёва и отличной погоды. Пока-пока.